Приветствуем вас, и это снова мы. Я надеюсь, вам еще не надоели. Сегодня только второй день. Есть еще 25 дней впереди, успеем. И тема нашего сегодняшнего адвента или урока, или как хотите его называйте, это взаимность и единство. Я тоже приветствую вас. Тема очень важная. Мы сознательно поставили ее в начале всех наших тем, во главе, так сказать, потому что от того, на какой позиции мы стоим по отношению друг к другу в браке, и зависит то, сколько мы будем готовы вкладываться в свой брак и насколько мы будем готовы посвящать себя в своем браке. Браки, в которых отсутствует единство и взаимность, это тяжелые браки, в которых люди вообще не понимают, зачем они сошлись друг с другом, которые постоянно борются как борцы на ринге за чувство справедливости, постоянно что-то делят, распределяют и движутся абсолютно в разные стороны. Да, и давайте вспомним басню Крылова «Лебедь, щука и рак». Представьте, что вы воз, что ваша семья – это воз, и вы, кто-то из вас лебедь, кто-то из вас щука, а кто-то из вас рак. То есть мы видим здесь третьего. Возможно, это появились уже дети, и они рак. И мы каждый тянем в свою сторону. Но в конце этой басни мы видим, что она заканчивается, а воз и ныне там. И второе транспортное средство – это лодка, в которой двое гребут. Тут мы можем поговорить о единстве. Если мы двое в лодке, и мы вдвоем гребем, мы плывем прямо, ровно и к цели. Но как только начинает грести один, лодка начинает плыть по кругу. До цели не доплыть. А можем еще взять образ с паровозом, когда паровоз тянет все остальные вагоны. И брак очень часто может быть похож либо на паровоз, где кто-то один взвалил на себя все, как в притче и жнец, и швец, и на дуде и грец. Часто это может быть жена, но может быть и муж. Либо мы можем быть лодкой, где один плывет, и мы по кругу, и не понимаем, почему мы не сдвинемся с места. Либо мы можем быть как этот воз из басни, когда мы совершенно в разные стороны, у нас ни единства, ни взаимности, мы вообще смотрим в разных направлениях. И такие браки, они, по сути дела, они обречены быть тяжелыми до конца своих дней. До тех пор, пока мужья и жены не освоят эти навыки, отвечать друг другу взаимностью и стремиться к единству. Этому можно научиться. И основная причина, по которым люди приходят к конфликтам и к ссорам, это когда в семье не создана эта безопасная площадка, когда в семье не создан, не развит этот навык, когда два человека стремятся друг к другу, когда у них есть что-то общее, когда они хотят видеть это общее, когда они хотят создавать это общее, и когда они хотят замечать друг друга, реагировать друг на друга, на чувства друг друга, на желания, говоря другими словами, отвечать взаимностью. И одна из причин такого состояния – это бунт. Бунт – это состояние младенчества, это состояние подростка, наверное, не младенчества. Бунт – это состояние подростка, когда ты еще не вырос, но уже женился. Или когда ты еще не выросла, но уже вышла замуж. И тут мы бунтуем. Есть пример библейский Иона. Господь четко сказал Ионе, что нужно делать. Иона знал, что нужно делать, но он был подростком. Иона – подросток. Он начал бунтовать, он убежал, он не стал делать то, что говорит ему Бог. И даже когда уже он выполнил миссию Бога, когда Бог все-таки смог его использовать, разными путями пришлось даже его поместить в чрево рыбы, и даже тогда Иона, когда увидел, казалось бы, такое большое свидетельство, как Бог использует его и работает с ним, он все равно сидел под деревом и плакал, и ныл, как маленький ребенок, как подросток. Это одна из причин, почему нам тяжело отвечать взаимностью друг другу, когда мы просто стоим на позиции «я бунтую». Я бунтую, потому что меня не поняли, потому что мне что-то не дали, потому что что-то пошло не так. И мы вместо того, чтобы стать на позицию взрослого человека в семье, мы начинаем бунтовать. И там, где есть бунт, там нет единства, и там не может быть взаимности. И вторая причина, о которой мы хотим поговорить, это обида. Обида – это очень тяжелый груз. Обида – это очень тяжелый камень. И это может случиться еще в начале нашего пути. И обида, она может быть совершенно незначительной, но это будет мешать нашему росту, это будет мешать взаимности, это будет мешать единству.
меня обидели. Меня обидели в начале нашего семейного пути. Меня обидели. Очень часто мужчины помнят такие простые мелкие обиды, они помнят, и они могут помнить это годами. И женщина не может понять, почему, что случилось, почему ты так со мной разговариваешь, потому что я обиделся. Да, есть такая вещь, что мужчины, ну, наверное, все-таки это больше мужское, что мужчины все-таки долго помнят обиды. И они могут вспоминать их и не говорить о них. И многие жены, я знаю это из своей практики консультирования, когда они вдвоем сидят, и вдруг муж озвучивает обиду, которую он вынашивает годами, но ему в голову не пришло, что об этой обиде можно сказать своей жене, поговорить об этом и разобраться. И, как правило, это даже что-то не совсем существенное, не что-то, что нельзя простить или нельзя решить. И обида – это такой камень, который может, знаете, как вот мы стоим друг напротив друга. Наши носочки наших ног, они могут близко стоять друг к другу, но между нами есть этот камень обиды, и мы не можем приблизиться друг к другу. Обида – это эмоциональная вещь, которая мешает нам быть открытыми друг к другу. Каждый раз, когда мы хотим построить близкие отношения, когда мы хотим быть вместе, быть командой, дьявол всегда посылает нам такую мысль: но ведь он же, но ведь она же. И это чувство обиды, чем длиннее оно по времени, тем оно твердее, тем оно сильнее, как снежный ком. Чем дольше мы вынашиваем в себе обиду, тем более сильным чувством это будет. И обида, она может значительно испортить отношения между мужем и женой, и в состоянии обиды мы не можем слышать друг друга, понимать друг друга, и мы не можем отвечать взаимностью друг другу, и мы не можем быть едиными, потому что всегда между нами будет что-то ненужное, что-то, что будет нам. И следующий пункт – это недостаток общения. И как раз-таки недостаток общения, он развивает и бунт, и обиду. Ведь если мы общаемся друг с другом, мы больше понимаем друг друга, мы начинаем открываться друг другу. И также мы видим в Слове Божьем, когда мы открываемся друг перед другом, в синодальном переводе написано, что если мы признаемся друг перед другом в проступках, то есть насколько глубокое должно быть у нас и доверительное отношение и общение, что мы можем друг другу сказать о каких-то наших наболевших, о чем-то том, что мы никому больше не скажем, и только муж, и только жена могут услышать от нас это. И именно общение, близкое общение друг с другом противостоит бунту и обиде. Если у нас нет общения, если условия нашей жизни, если образ нашей жизни построен так, что у нас нет даже привычки, у нас нет возможности общаться друг с другом перед сном, утром, в течение дня, то все негативные эмоции, которые у нас есть, они будут увеличиваться. Также и с позитивными эмоциями. Если у нас есть общение, то позитивные эмоции будут возрастать, увеличиваться, и мы будем приобретать навык какого-то легкого, теплого, такого позитивного отношения друг к другу. Но если мы будем избегать общения, а общение, дьявол всегда будет стремиться увести нас от общения друг с другом, он будет делать все возможное, суету нам посылать, обиды. Он будет говорить нам, что ну вот это просто у меня муж такой, он разговаривать не хочет. И я всегда говорю, что нет мужей, которые не хотят разговаривать. Нет закрытых людей. Все люди хотят разговаривать, все люди хотят делиться, все люди хотят общаться. Если у вас есть такое убеждение в голове, что просто у меня муж такой закрытый, просто он интроверт, никогда не ведитесь на этот бесовский миф, потому что все люди нуждаются в общении. Бог сотворил нас такими. Бог сотворил нас, людей, для общения с Ним. И у нас заложена потребность общаться друг с другом. И до тех пор, пока мы не освоим этот навык общения любой ценой, дьявол всегда будет использовать это, чтобы культивировать в нас и обиды, и бунты, и другие негативные эмоции. И следующий пункт – это накопившиеся негативные эмоции. Именно накопившиеся негативные эмоции будут мешать чистому общению друг с другом. Когда у нас уже настолько много негативного опыта в отношениях, а чем дольше мы в браке, тем больше у нас моментов негативных, которые мы можем вспоминать и тыкать друг другу. Я, например, помню, что Гена не любил стричься. Мы были женаты буквально меньше года, но я все помню. И Гена, думаю, многие вещи помнит. Если бы таких вещей у нас было очень и очень много, то, скорее всего, нам было бы очень тяжело с ними справляться.
И чем больше у нас такого негативного опыта общего, тем тяжелее нам отвечать друг другу взаимностью, прислушиваться друг к другу, понимать друг друга, тем тяжелее нам быть в единстве. Есть определенный банк, назовем его, в который каждый из нас что-то вкладывает. Мой муж вкладывает что-то свое, что он может туда вложить. Вот он сегодня пришел с работы, лег спать, потому что он устал. Меня это не устраивает, потому что я хочу, чтобы мой муж взял на себя обязанности по дому и общение с детьми, хотя бы положить их спать. И вот моя копилочка, она наполнилась и негативным воспоминанием, негативными эмоциями. И если это происходит день за днем, год за годом, то шансов, что мы будем вместе друг с другом чувствовать себя командой, что мы будем чувствовать себя любящими и любимыми, он очень маленький. У нас не будет взаимности, у нас не будет почвы для взаимности. Да, но банк, в который мы что-то вкладываем, подразумевает, что приходит время, когда мы хотим оттуда взять, но взять нечего. И когда муж хочет взять что-то, от жены, а брать-то нечего, ты не вложил, ты не положил туда положительных эмоций, ты не положил туда общения, ты не положил туда позитив, и в итоге тебе взять-то и нечего. И Бог дает нам вообще такое понимание, это характер Бога. Бог учит нас, что мы должны быть не только пользователями, потребителями, но мы должны также и служить, и жертвовать, и давать. И если мы будем стоять на позиции того, что я вагон, а моя жена паровоз, она всех потянет, а я, она просто лидер, она просто сильная, она просто взяла все в свои руки, то это не отношения. Это брак, но это брак дисфункциональный, в нем нет баланса, к которому призывает нас Слово Божье. А Слово Божье нас всегда призывает к тому, оно вообще говорит о том, что вы блажение давать, нежели принимать. Мы гораздо счастливее, если мы даем. Я понимаю, что партнерские отношения, они существуют только на страницах книг по психологии, потому что в действительности их не существует. Кто-то вкладывает меньше, кто-то вкладывает больше. Это нормально, мы не можем высчитать, сколько мы должны вкладывать. Но принцип остается принципом. Мы должны вкладывать в свой брак столько, сколько у нас есть. Не 50%, не 51%, не 49%, не 20% и не 30%. Мы вкладываем в свой брак 100%. Каждый из нас. Я вкладываю 100%, и мой муж вкладывает 100%. И когда в семье нарушается вот этот баланс, когда один думает, прекрасно, у нее это лучше получается или у него, вот пусть он и делает, пусть она и делает. Это совершенно неправильная позиция. Когда один кто-то десятилетиями тащит другого. Если мы возьмем место из Священного Писания, мы часто будем обращаться к этому месту. Это слова апостола Павла, который говорит: муж не властен над своим телом, но жена. Также и жена не властна над своим телом, но муж. Возможно, мы привыкли, что это место Писания говорит о интимных отношениях, но если нам посмотреть немножко с другой стороны, все-таки муж не властен над своим телом, и жена не властна над своим телом. То есть мы друг над другом имеем власть. Мы, как муж и жена, мы имеем власть друг над другом, у нас должны быть такие отношения, что мы одна плоть, мы идем к одной цели, мы делаем одно дело, жена и муж. Возможно, придется мужу менять памперсы детям и мыть посуду, а жене пойти на работу. Такое тоже практикуется в нормальных, здоровых семьях. И у нас, мы вообще сами из Израиля, у нас есть мужья, которые просто уходят в декретный отпуск, а жена работает. То есть мы должны распределять наши обязательства, наши обязанности уже как мы внутри семьи договоримся, и это здоровые, нормальные отношения. И мы всегда будем балансировать вот на этой грани, где мы любим другого больше, чем себя, и где мы служим друг другу, и где мы любим себя. Здоровый эгоизм, он обязательно должен присутствовать, не для того, чтобы мы себе больше взяли, а для того, чтобы мы правильно балансировали, и для того, чтобы мы учились быть не только потребителями, но и служителями в своем браке, и давателями в своем браке, даятелями. Это очень важный принцип баланса, чуткости друг к другу, взаимности и взаимного служения друг другу. И следующая причина, почему нам тяжело дается взаимность, почему нам тяжело переступить через себя и отвечать другому на
взаимность, на какие-то его предложения вкладываться в брак, что-то делать вместе, идти навстречу друг другу. И мы определяем следующую такую причину, как отсутствие взаимопонимания, когда мы не знаем, что нужно друг другу. Мы хотим счастливую семью, мы любим друг друга. Вроде бы ничего для этого нет, никаких препятствий, никаких преткновений. Но мы любим иногда друг друга не так, как этот человек понимает нашу любовь. В основном это происходит в первые годы брака, когда люди еще плохо понимают друг друга, плохо знают друг друга. Мы знаем, как любить. Эту образ любви, модель любви нам показали в нашей родительской семье. Больше у нас, в принципе, негде взять этот образ, как относиться друг к другу. Ну, там, может быть, если вас там в детстве на сериалы подсадили, вы насмотрелись и поняли, что вот так надо. Да. Да, как Хуанита с Хуаном. Но в основном мы смотрим на родительскую семью, перенимаем какую-то модель поведенческую по отношению друг к другу и переносим это в свой дом. И начинаем гнуть свою линию. Но мы забываем о том, что наш человек может отличаться от нас, наш муж или жена. И мы должны узнавать друг друга и любить иногда и служить друг другу так, как это нужно не нам, а как это нужно ему. И когда у нас есть вот этот разрыв шаблонов в голове, то есть мы понимаем, что человек не идет на контакт, у нас нет взаимности, мы вообще вдвоем про разное. И когда мы говорим, ну это просто он такой, это просто вот у него в семье так было, но про себя мы так не думаем, то очень сложно быть едиными, очень сложно двигаться в одном направлении. Вы много раз слышали фразу «узнавайте друг друга», «узнавайте», языки любви, прошлое, детство. Все это очень важно для того, чтобы нам понимать, чего другой человек вообще ожидает от жизни, от меня, и нам всегда есть что рассказать. Это очень важный момент при построении близости и развитии взаимности друг к другу. Это узнавать друг друга. Узнавать друг друга таким, какой он есть, а не придумывать себе в голове. И вывод, который мы хотим сделать сегодня на втором адвенте, на втором дне адвента: общение, общение и еще раз общение. С помощью общения мы начинаем взаимодействовать друг с другом. С помощью общения мы приходим к единству друг с другом. И с помощью общения мы начинаем больше понимать друг друга. Чтобы не получилось, как в той шутке: картина Репина приплыли, гребли, а отвязать забыли. Хороший образ. На этом мы прощаемся с вами. До завтра. Впереди вас ждет еще выполнение небольших домашних заданий. Я верю, что вам понравится. Оно небольшое, легкое. Благословляем вас. Приятной работы вместе.